Компания УДА Украина, постов Евгений. Проездили 4 дня, начали из Полтавской области. Наши зоны были Кировоградская, Днепропетровская, Харьковской области. Ну, по нашим наблюдениям, по наблюдениям Дукаларана, нашего сотрудника, все гораздо хуже, чем мы ожидали. На самом деле видели всего лишь несколько зон с потенциалом под 100-110 нервных гектар. То есть, есть поражение, есть влияние засухи, есть, по, есть поражение от вредителей, но основные зоны это до 70 сантиметров за гектар. Многие поля, высота растений не достигает даже 150 сантиметров. Прогноз ЮСДА, который был 29 миллионов тонн, вряд ли мы этого достигнем. Думаю, основная ошибка юзда это того, что они не учли густоту растений, что в зонах, засушливых зонах густота растений меньше, фермеры сеют потому, что было обеспечения больше. Вот, и думаю, что использовались с Соединенными Штатами средние данные. Вот. Ну, как бы Люк еще до приезда наблюдал за нашей погодой. Пять недель до цветения, пять недель после цветения. И вывел вот, такую модель, показал максимальный процент от, максимально от средней урожайности по Украине. И как бы сверили с данными, которые собрали. Ну, по сути, получается как, что еще до своего приезда он с погрешностью 10-15 сантиметров только на основе климатических изменений, то есть увидел уже, дал свой прогноз. Вы планируете на следующий год такие экспедиции? Естественно, на сегодня наша команда ОДА ездит, в 18 числа начинает по кукурузному поясу в Соединенных Штатах, по сути, Ездим в те зоны, где есть какие-то сомнения относительно, то есть в Украине, допустим, проблема с официальными данными. Поэтому мы как бы ездим и смотрим, что на самом деле происходит в Соединенных Штатах? Как бы, основной игрок на рынке по кукурузе, и по сути от них будет зависеть в ближайшие несколько месяцев, динамика цен. Поэтому как бы, команда там, едет и смотрит на самом деле, что происходит там. Когда есть там, проблемы в Бразилии по сое делаются подобные экспозиции там, в тех странах. Ну, как бы, все как бы пробеги интересны, но по сути это все вылится в одну цифру, которая просто интегрируется там, в баланс. Есть производство, есть экспорт, есть потребление, переработка, но все сводится к конечному запасу отношения запасов к потреблению. Поэтому все, что работало, вы это увидели, она вырезала всего лишь в одну цифру в наших отчетах. Что даст, что даст ваше исследование сельскому, ну, нашим украинским производителям? Конкретно. Ну, наша компания занимается то есть, прогнозом ценовых тенденций, стратегией продаж, помогает фермерам, когда лучше продать какую культуру. И на базе того, что мы увидим в Украине, на базе того, что мы видим в Соединенных Штатах, мы откорректируем свой баланс, у нас уже будет более лучшее понимание направления движения цен и, по сути, это оттачивание стратегии, то есть попасть, попасть в верхнюю треть максимальной цены. А мы не можем делать прогнозы, не зная, что происходит на самом деле в производстве, поэтому и делаем такие объезды. Тяжело? Тяжело, но интересно. И анализировать рынок, анализировать рынок кукурузы и не видеть это своим глазами, не делать это своими руками – Це не робота. А основна теза, на яку я звертав увагу колег під час агроекспедиції, я звертав на увагу на те, що за технологіями стоять люди. Власне, короче, ми бачили різні, методи, різні рівні менеджменту, різні підходи до управління сільським господарством. А, навіть маючи однакове обладнання, люди мали діаметрально протилежні результати. Відповідно, все залежить від людей, а людей ми бачили достатньо.